Після розмови з героїчним міліцейським полковником пропоную повернутись до головної теми нашої програми. Зараз у нашій студії будуть військовий експерт-підполковник Володимир Голима, А на скайп зв'язку колишній заступник міністра оборони і колишній віце-секретар Ради безпеки Грузії Бату Кутелія. Вітаю Володимире. Здравствуйте, господин Кутелія. Я хотел бы сразу обратиться к нашему высокопоставленному грузинскому гостю да, с вопросом. Как вы оцениваете подписанные соглашения в Минске да, и каковы перспективы? Верите ли вы в возможность установления вот этого долгоиграющего мира? Приветствую вас и ваших зрителей. В основном можно сказать, что если на первом этапе этот документ позволит хотя бы иметь хрупкий мир, это имеет такое значение и можно оценить как положительную, положительным исходом этих переговоров. Но в стратегическом плане в этом документе есть очень много таких элементов, которые э, э, у меня э, создают ощущение дежавю, когда то же самое происходило в начале 90-х, когда Россия воевала э, против Грузии, в Абхазии, в Южной Осетии, и потом вот такими соглашениями они э, увеличивали свои э, стра стратегические позиции, и все это закончилось потом оккупацией. Просто это дежавю по-моему, происходит в сокращенные временные рамки на Украине. И это э, очень э, э, серьезная проблема. И другая, самая большая проблема, которую я вижу в этом документе, во-первых, э, э, Россия, которую все хорошо знаем, что является стороной конфликта, она в этом документе не фигурирует как сторона конфликта и не берет на себя никаких обязательств. В кое-каких случаях, где было обязательно упоминание России, Россия в прямом смысле так не упоминается, можно подразумевать между строк. Например, когда речь идет о выводе вооруженных техники с территории Украины, но где эти, эти вооруженные силы выводятся, не говорится. Исходя из этого, Россия не берет никаких обязательств. И самая главная проблема, я думаю, это в том, что в протяжении... И, и с другой стороны э, дисбаланс на, на, не на стороне Украины, потому что украинская сторона берет очень много обязательств, комплексных обязательств, начиная с социальных, э, политических и военных. И, в э, конце, я еще хочу отметить один факт из этого документа, который э, очень мне не нравится. Это э, вопрос о том, как и кем будут контролироваться государственные границы. Потому что это является самым важным вопросом для создания буферной зоны перемирия. Спасибо, господин Кутели. Мы вернемся к анализу подписанных вот этих договоренностей. А сейчас я попрошу нашого військового експерта Володимира Гулиму проаналізувати ситуацію з, з, з тими домовленостями, так тому що ми розуміємо, що є суто військові аспекти. Так, е, водночас я попрошу говорити його російською мовою, так для того, щоб е, наш гість з Грузії так був в курсі того, що в нас відбувається в студії. Дійсно, ми беремо на себе дуже великі обов'язки. і в той момент що ми… Мы... отводим войска от теперешней линии соприкосновения а сепаратисты от той линии которая была э, обозначена в сентябре означает э, ну как бы игру не в нашу пользу то есть э, мы э, оставляем большую часть территории которую могли бы контролировать э, плюс э, здесь действительно э, идет э, ну, перенос да, ответственности на официальную украинскую сторону. То есть Укра... Украина отвечает за все, да. а Россия и сепаратисты отвечают т... то только за паперы. Если да. украинская сторона тут упомянута, то вторая сторона, которая должна этим заниматься, абсолютно не упомянута. И очень важный момент, о котором наш грузинский коллега сказал, это то, что абсолютно нет механизма контроля выполнения этих... Обязательств. То есть, не, не обозначено, кто контролирует. То есть, АБСЕ мы видим это структура, которая не, ну, на, на теперешнем этапе не способна этим заниматься. И не определены механизмы и не определены, как говорится. Э условия, при которых будут контролироваться неподконтрольные э, вооруженные формирования. Ну, вот а тут вот такой интересный момент. Так, стороны, скажем так, погодились mm -hmm. выводить зброю. Так, Торнадо С, Ураган, Смерч – точка У. Так наскільки я розумію, ну, для звичайних бойовиків ця техніка ну, умовно кажучи, не підвладна. І тим більше, що далеко не вся ця техніка є в розпорядженні, скажімо так, навіть українських збройних сил. Ну дело в тому, що э, вот эти положения вже стали э, в качестве анекдота розпространятися по соціальним сетям, потому что действительно, Торнадо С не, э, нет і никогда не було на вооруженні українських Збройних сил. На наші э, Как говорится, соотечественники смеются, что Россия сама себя тут продала. И, наверное, так в этом и есть. То есть, видимо, это единственное место, где Россия сама про себя в этих соглашениях вспомнила. Сама себя задокументировала. да. да, да? да. Угу. Э, господин Кутелия, как вы думаете, что стало причиной того, что Россия все-таки согласилась подписывать вот эти меморандумы. Это была попытка э, замылить глаза, то есть, да, сымитировать для Запада то, что ну, Россия готова к мирным соглашениям, или это есть какой-то, возможно, план, или Россия Кремль мог испугаться поставок вооружения из Америка, из Соединенных Штатов Америки? Анализ исторических, э, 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 скажем, э, паттерн поведения Российской Федерации э, нам показывает, что Россия никогда не подписывает договоры, чтобы потом соблюдать их, подписывает, чтобы нарушить их в нужное для России время. Э, и исходя из этого, я думаю, это чисто тактический ход для достижения более далеко идущих стратегических целей. Как как скоро Россия может сорвать, скажем так, эту мирную договоренность и перейти к осуществлению своих стратегических целей? Ну, я думаю, нам придется ждать недолго. И э, какие-то провокации мы можем ожидать уже очень э, скоро, в ближайшем будущем. Исходя из этого, я думаю, главной целью украинских властей сейчас будет подготовиться вот к таким провокациям, чтобы э, физически в военном плане дать отпор э, э, сепаратистам и их покровителям, и э, подготовиться к информационной войне. Что касается провокаций, то действительно сейчас, вот, ну, буквально одну-две недели, я так думаю, что каждая из сторон будет использовать вот этот сам информационный повод для того, чтобы усиливать свои там позиции, например, на внешней сцене, на внутренней сцене. Вот, видимо, Россия будет стараться фактом готовности к переговорам все-таки избежать определенных санкций, которые уже готова была Европа, как говорится, усилить. Вот. Ну и, видимо, начинать торг. И верить все-таки вот этим договоренностям, я так думаю, не стоит. То есть э, в любой момент, ну, не сегодня, не завтра, даже не через две недели, ну, например, через месяц или через полтора, это уже будет, mm -hmm. наверное, не... По вашему мнению, Соединенные Штаты все-таки, ну, Конгресс и Сенат, они уломают Обаму предоставить нам это вооружение и почему Россия так боится этого вооружения? Современное вооружение и техника предоставит украинским военным тактическую преимущество, тактическое преимущество и стратегическое преимущество. И это будет тем психологическим фактором более важным, чем чисто военным, который может и предотвратить со стороны России. Агрессивные шаги. Оружие одно дело, мы же его не просим, мы бы его могли и покупать. То есть Украина не есть агрессором, да, то есть и по закон... международному законодательству имеет право покупать вооружение, ну, не хуже, чем всякие страны Африки. Но почему-то происходит бл блокировка, да, и в Лондоне, Лондон говорит, что хорошо бы, но на самом деле он не предоставляет такой возможности, и Соединенные Штаты в основном покупка вооруженной техники, кроме чисто финансовой сделки, заключает и политическое согласие, потому что все компании, которые торгуют и производят это оружие, они нуждаются в лицензии со стороны государственных органов, а эти лицензии как раз являются вот этим политическим фактором. Так что главное получить политический зеленый свет, а потом технически. я думаю, как такова будет схема покупки, это не очень важно. Конечно, еще главный фактор, где вы будете покупать. Оружие можно покупать в разных странах, разного качества, но психологически покупка американского вооружения, в том числе противотанкового или противовоздушной, имеет очень важный психологический фактор, Іме я що всі знають технічні преимущества. Цих, а, а, систем, ну, Володимире, тут відповідно питання, скажімо так, так, до української військової сфери. Чи Україна порадила би собі з отим, от не знаю, новітнім американським озброєнням? Я думаю, <кхух> справилась би, тому що ті розробки, які... уже э, успешно работают и, и применяются в американской армии, они у нас есть, но в опытных образцах. Тот же Джавелин, мы знаем, у нас есть э, свои разработки противотанковых управляемых ракет, э, у нас есть разработки в системе ППУ, э, противовоздушной обороны. Вот. И понятно, что мы тоже использовали те э, э, ну, тенденции новшества, которые американцы уже внедрили в жизнь. То есть у нас есть очень хороший потенциал для быстрого и качественного овладения этим оружием. И, в принципе, мы уже даже имеем примеры, когда американские вооруженные силы поставили нам... Контрбатарейні станції, які були освоєні буквально в течение двох и і вже э, на третій неділю вони ефективно зарекомендували в руках наших воєнних, Донецким донецьким аеропортом, все-таки системи протиповітряної оборони ніхто не відміняв. Так ми все. розуміємо, що після окупації Криму так, Росія отримала всі ключі доступу, які до того часу не були ще вкрадені російськими шпіонами. Ну, давайте які ключи и доступы это были еще советские э, которые mm -hmm. ну, буквально там на коленке может быть менялись и они не составляли абсолютно никакой как говорится э, тайны для сопредельной стороны поэтому и даже говорить об этом не стоит то есть ну как бы там ни было украинская армия это все-таки плоть от плоти советской mm -hmm. то есть такая же как и э, российская армия поэтому тут э, я не думаю что вот так вот они получили преимущество опять же возвращаясь к оружию Американская, да, вот правильно мы говорили сегодня, что это э, все-таки более психологическое значение. Вспомним Афганистан, вспомним появление Стингеров, из которое сразу привело к потере господства в воздухе. Как только э, Советская армия потеряла господство в воздухе, значит, стал вопрос об эффективности использования вооруженных сил, и в конечном итоге это все-таки привело к тому, что вооруженные силы были оттуда выведены как э, такие, что могли больше беды mm -hmm. принести, чем как говорится, пользы. Поэтому тут вот действительно э, факт получения американского оружия, это, во-первых, свидетельство, международное свидетельство доверия к украинским вооруженным силам. То есть, когда ты доверяешь... Ну, Веськове секреты, да, да. Да, да. Определенные военные секреты, когда ты передаешь оружие, то есть ты демонстрируешь, что вот это э, страна, которая действительно э, заслуживает на то, чтобы ее поддерживать. То есть это сильнейший, мощнейший сигнал, который бы пошел дальше и в ту же Британию, и Германию, и так далее. И с другой стороны, то есть, ну да, российская пропаганда это бы, естественно, использовала, что вот НАТО вооружает и так далее, но одновременно даже те же страны третьего мира, которые сейчас, будем говорить, может где-то кто-то нейтрально, кто-то поддерживает Россию, они бы задумались, почему Соединенные Штаты вооружают Украину, вот. Если вот происходит, как говорится, конфликт, где э, Украина обвиняется там, в каких-то неблаговидных вещах, там, и так далее. То есть это очень мощный и вот больше психологически, все-таки, чем военный фактор. Если говорить просто чисто про железо, про оружие и так дальше, то есть его запасы, и, в принципе, и бывшие советские техники, которая находится и в странах, и у нас в стране, и в странах Восточной Европы, при умелом обращении, при вложении в нее деньги, модернизации и так далее тоже, в принципе, могло бы иметь такой военный эффект, но э, не иметь психологического эффекта. Поэтому тут нужно вот, э, как говорится, баланс вот такой. Господин Кутеле, по вашему мнению, да, то есть Украина, скажем так, получила много потенциальных преференций со стороны Соединенных Штатов, да, как в свое время и Грузия тоже получила. И время от времени мы слышим информацию, что тот или иной, не знаю, американский фрегат зашел в Черное море. С другой стороны, мы понимаем, да, что украинские системы противовоздушной обороны они не смогли бы справиться в случае массированной атаки российской авиации на Киев. Возможно, Киеву, официальной Украине стоило бы делать какие-то правильные шаги для того, чтобы ну, попробовать, чтобы Америка прикрыла наше небо. Во-первых, конечно, защита столицы ⁇ это очень важный вопрос. И я думаю, такие планы уже есть у украинских военных. Но что касается конкретного направления прикрытия неба, я думаю, очень важным будет, если система распознавания воздушного пространства, Air Traffic Control, как называется, чтобы была совместима с натовской системой и э, э, европейские партнеры на своих экранах видели украинское небо. Э, со своей стороны, Грузия в 2007 году начал этот проект, э, назывался Air Defense Initiative, когда данные грузинских военных радаров были подключены к командному центру НАТО и они смогли бы выйти. К сожалению, мы не смогли успешно эту систему опробировать до 2008 года, потому что это очень долгий процесс. Но сегодня уже есть эффективные технологические элементы, которые позволили бы, чтобы европейские партнеры видели, что происходит на, в украинское небо. И это будет частью тоже вот этой информационной войны, чтобы потом не оказалось, как в случае Грузии, когда Россия обвинила, обвиняла Грузию, что это перекрашенные грузинские самолеты, бомбят свои позиции и тому подобное. Володимире, ну на ну, так підсумовуючи, які би зараз основні кроки мали би зробити не знаю збройні сили України, не знаю, разом з політичним керівництвом держави, так тому що ми розуміємо, з цього ми починали нашу розмову, що ця це перемир'я, на превеликий жаль, може бути зірвано за допомогою одного чи двох взводів перевбраних російських чи там кремлівських провокаторів. Да? Тобто, свого часу подібне було напередодні Другої світової війни, так, коли німці захопили цю радіостанцію в Гляйвіці. Ну, во-первых. Вооруженные силы все-таки должны стать вооруженными силами, потому что то, что сейчас происходит, мы, к сожалению, не до конца... Как говорится, видим э, единую структуру, единое командование. Вот, мы видим и национальную гвардию, и э, батальоны, э, которые То действуют может самостоятельно. Быть конфликт, может быть, и конфликт между батальоном и... Ну, не будем про это говорить, да. То есть э, основной принцип любых вооруженных сил в любой стране, которые хотят быть эффективными, это принцип единоначалия. Только единоначалие жесткая дисциплина и четкое понимание задачи э, может привести к успеху. И поэтому э, именно в этом направлении нужно идти. То есть сейчас у нас, к сожалению, проблема такая, что у нас командир находится в тылу, один подра э, одно подразделение действует в одном месте, в другом в другом тыл вообще не задействован. И вот это вот э, Mm, как говорится, неразбериха приводить к тому, що у нас нет человека, з которого можна спросить за результат. Ну це вот момент єдиного началя. Він насправді дуже важливий. Так ми чуємо заяви Яроша про те, що вони збираються не знаю формувати, скажімо так, паралельну структуру. Та Центральний штаб добровольчих батальйонів, тобто, наскільки я розумію, ну Ярош, на превеликий жаль, немає ні військової освіти, він може бути тактично добре підготовленим, не знаю, бойовиком чи не знаю офіцером, так чи керівником якихось груп, але він не має, я так розумію, стратегічного бачення проблеми. Но ну, будем говорить, ярош может быть и очень успешным и эффективным командиром э, подразделения сил специальных операций. Да? То есть тех сил, которые действуют нестандартно. По-русски, по чтобы а, господин Кутали да. отвечал. Да. То есть он может быть эффективным офицером подразделения сил специальных операций, то есть те, которые действуют нестандартно, асимметрично и так далее. То есть если мы говорим про регулярные вооруженные силы, значит мы имеем в виду как раз вот жесткую дисциплину, жесткое... Подчин... вертикаль подчиненности и четкое выполнение поставленных задач. Плюс бичом нашей армии сейчас есть вот эта закоснелость и боязнь высшего руководства, в том числе и военного, и политического, каких-то смен. То есть нет социальных лифтов. То есть это ну, страшно, это неприятно, потому что, например, лейтенант, который себя зарекомендовал в бою, Командиром взвода, да, он может быть более успешным командиром роты, чем капитан, который стоит там по штату, но который абсолютно э, растерялся и не смог руководить подразделением. Тот же капитан, командир роты, который успешно выполняет задачу, может командовать батальоном, э, вместо того подполковника, который, как говорится, э, сбежал с поля боя ну и так далее и тому подобное, то есть нужно открывать вот эти вот лифты. Да, у нас есть единичные случаи, когда сержанты становятся лейтенантами, когда лейтенанты становятся э, командирами роты и выше, вот. Но это, к сожалению, только там, где вот, например, кто-то заметил, вот, ну и будем говорить из волонтеров, из mm -hmm. начальства и так далее. То есть нет системы, а эта система должна работать. Если мы вспомним Вторую мировую войну, ту же Советскую армию, Красную армию, да, когда вот, э, становились успешные офицеры в 30 лет генералами и, как говорится, войну эту выиграли. Второй вопрос я просто забыл э, упомянуть. Очень важно, чтобы вопрос Крыма все время оставался в э, повестке дня всех переговоров любого уровня, политический это или чисто технически. Э, это есть тот вопрос, э, в котором Украина имеет очень большое моральное преимущество, и надо на это капитализироваться. Никто не ставит под сомнение, что Россия нарушила все права международного, все пункты международного права, когда аннексировала Крым. Угу. Большое спасибо, господин Кутелия. Дякую, Володимире.